Всем привет, друзья! Купер тоже здоровается, занимает свое любимое место. Вот ему там нравится наверху, высоко сижу, далеко гляжу. Купер, привет! Привет, мальчишка! Ну сиди, охраняй, твоя работа. А у Коли сегодня вот такая вот работа. Есть у нас, сейчас я покажу, такой старый сарай, там где одну половинку занимает Купер. Раньше туда мы складывали дрова, когда была печка, еще не было газа. А вторая половинка погреб. Все это, конечно, валится, рушится, все старенькое. Подделывать мы тут не собирались, потому что смысла не было, все равно это все потом завалится. Ну, Коля там лопаты вот тут впереди складывал. Там что такое, убрать с глаз долой, как говорится. Таким он у нас был, типа сарайчиком. Я покажу, я сильно заходить не буду, потому что я боюсь крыс, мышей, всего это я боюсь. Вот такой погреб. Погреб, конечно, тоже уже износился весь. Он уже тоже рушится. Ну и сегодня, в общем, Коля здесь наводит порядок. Прибирается, все там складывает, смотрит, что лишнее убирает. И тут раскопки такие нашел, сейчас покажу. А вот Коля, который наводит там порядки. Сейчас посмотрим, что он там нашел. Машинка. Ну, это, наверное, антиквар, да, Коль? Потому что, ну, очень старая она. Вид у нее вообще старый. Все металлическое. Да, все полностью. Даже, говорит, винт, который там рабочий. Ну, потом перевернешь, покажешь потом. Там Шкив. внутри. Ну, или шкив, или что он там. Ну, Пока посмотри. покажу. Вот, смотрите. О, все металлическое. Нержавейка. Да. Вот он сейчас мотор вытащил. Если, конечно, он рабочий, да? Больше проверять его? Рабочий. Ты проверял? Да. Ничего себе. Вот сколько он там пролежал. Вот видите, какие у нас тут находки-то. Раньше там другие жили. Ну, как бы два двора. А? Бабушкина машина. Вот это бабушкина? Да. Да? Конечно. Мы же проезжали, я ее ставил. Маленькая уже старая была. А, это бабушкина еще. Ничего себе. Это ты помнишь ее по детству, получается, нет? Когда мы приехали, Купили, да? нет, она у нее была уже старая, другую купили. Ну вот я и говорю, она у нее была, это, наверное, еще когда еще вы были Да маленькие. нет, что она? Ну ты что, она, мне кажется, не знаю, наверное, Ну, мы же здесь не 60-х. жили, за. Ну, в общем, тут выяснили, что история этой машинки неизвестна. Но бабушка ей пользовалась, да? Да. Она у нее была. Она и сейчас мотор работает рабочий. Ну, очень. Может, где увидишь год? Мне кажется, она очень старая. Ну, возраст, Это конечно, где-то старый. 60-х годов, наверное, точно. Ну, 70-х, может быть. Мне кажется, даже 60-х. 70-х более современные были уже. У нас тут еще какой-то навесной обогреватель. Вот он, видимо, на стенку крепился. Да, электрический. Электрический. Вот видите, какой. С регулятором, с ручкой там. Ну, прям крутой. По тем временам был обогреватель. Какой-то ящик тут вот электрический. Ой, он вообще новый. Да. Такой прям хорошенький. Ну, Коля все выбросить решил. Ладно. Батарея. А, ну это батарея, это полотенцесушитель. Да, это не знаю, откуда он взялся. Насос какой-то, что ли? Насос какой-то. Картошку раньше обрезали такие. Что делали? Картошку обрезали. А, это опрыскиватель. Все понятно. Я думала, насос какой-то. Лопата, тазики. Вот еще сколько он там пособирал. Так что мы поедем сегодня, соберем, поедем в металлолом, сдадим.
Вот это все туда у нас пойдет. Ну, хоть с пользой. А что так, просто выкидывать-то жалко. Металлолом. Что там еще интересного нашел ты? О. Ходить опасно. А? А, там ходить страшно. Ну. Поняла, что ты тут хочешь сделать? Ну, не разрушая систему пусковую. Раз. А, тебе пусковую, ну. Я Ну, поняла. надо, Тебе потом- мотор. А для чего, коль мотор нужен? Да, можно, я не знаю, вон, видишь, Точила, да? вон например? точило сделано. Мгм. А они раньше, вон, это мощные моторы, помощнее, чем сейчас сопливые делают. Вот видишь. Вот у нас тут есть у Коли точила. Тоже из старого делал, да, мотора? это сами сделали. Мгм, самодельный. Ящик еще старый почтовый. Сейчас таких ящиков нет. Раньше вот эти удобные ящики были. Ай, скрип какой неприятный. Во, хороший, да? Вот сразу Коля, вот то, что он и старался аккуратно, чтобы с пусковым вот с этим. Ну, вот у тебя запас мотора есть. Да, он здесь мощный. Но помощнее, чем тот, что у нас. Ну, это точило, еще что из него делают. Ну, что хочешь делать. Додельники наши, кулибины. Понятно. Ну, хорошо. Пригодилось. Ну, здесь же... Они так с удовольствием заберут мотор. Здесь же меди много. Ну, А сравнительно. там, видимо, шланг менялся. Шланг такой современный, зеленый стоит. Да, это я ставил. Да? А, ты делал. Ну, не работал у нее, когда мы приехали. Понятно. Когда мы еще приехали? Да, Да? Просто она нам другую отдала, бабушка. да. Приехали, у нас же воды не было. Вот у бабушки там была машинка одна стиральная, круглая. Так ничего так была выглядела. И вот она у нас какое-то время работала, служила нам. Потом, когда мы уже воду провели, и тогда уже, конечно, Дома же и другая. прикупили такую. Ну да, у нас это сломалось, мы потом искали другую машинку, купили, у нас есть пластмассовая такая прям современная машиночка. Ну как, по тем временам. Такого типа. Да, вот такого типа. А потом, конечно, уже купили полностью автомат машинку, когда воду провели. А так у нас вот такая, да, стирала, когда я приехала, стирала такой обычный, в ванне полоскала. Да, еще ручная Как? это была. Какая? Я ей не отжимала, Тёрка. я ей не пользовалась. А, Тёрка. нет, ну ты прям уж меня Ну, вообще записываешь, в какие времена. Нет, терки-то вот этой не было. Волна, которая... Мне интересно, какой год. Давай поищем. Почему? Она уже все уже А, вот она, где, скорее всего, была. Коля, вот она. Да. Тут какая-то маркировка какая-то стоит. А вот а что там? Не, история, короче, умалчивает. А то бы забрала ее, да, в антиквар? Да, в антиквар. Нет, слишком старенькая такая. Вид у нее не очень. Ну и хорошо, ладно. Пойдет на утиль. Отслужила свое. Отработала старушка. В долгий ящик решили не откладывать. Поехали сразу. Мы металлолом сейчас дадим. Нам все равно за кормом надо. У Рэя заканчивается. На Валбересе хотели заказать дорого что-то, пока там скидок нет. А кормить надо собачку нашу. Так что едем. Корм берем в Победе. Погода обманчивая. Кажется, тепло. В машине сидишь, солнышко припекает. А на улице прохладно. Ветер такой холодненький. Ветер хороший, ветряки крутит. В ту сторону. Это получается какой, Коль, ветер? Какой? Северо-западный, юго-восточный. Какой ветер? Северо-западный. Ну, угадала. Северо-западный. Поля уже все окончательно убрали. Туда-сюда и будут засевать опять.
здесь такой процесс идет. А вот здесь не засеяли? Засеянное, да, Да похоже? не это. Уберем потери без потерь. Да. Прям чистенько, да, чистенько. Как будто всходы Закультивировано, да, и свеженькие. за... Ага. Все, вообще уже никакой культуры не осталось. Ни кукурузы, ни подсолнуха. Все убрано. Полный багажник. Хорошенькая, где там собачка такая? Где там такая хорошенькая? Тебя как зовут, дружочек? А? Тобик? Тобик. Тобик, ты красивый такой, да? Ты красивый такой, Тобик. Молодец. Дай лапку, давай поздороваемся. Ты умеешь? Ах, ты красавчик. Ты маленький, хорошенький, зубы острые, молодой, да, молодой. Кто-то в краске тебя пометили, да? Меченый. Тобик, Тобик, Тобик. Ты мой хороший. Едем мы уже обратно, все дела сделали. Все, что надо, пили. Ну, там ничего, только корм купили. А у нас, смотрите, уже, оказывается, сеют. Только что говорили о том, что скоро будут. Вот и, пожалуйста, уже начался посев. Ветерок тучки все разогнал. Небо чистое стало. Ники, привет. Мы дома. Сейчас, конечно же, когда я приезжаю, я всегда ему даю вкусняшку. Сейчас дам. Вот, даже слово «вкусняшка». Смотрите, как он уши поднимает. Он знает, что это такое, да, Никуська? Сейчас дам, конечно, ты же дом охранял, сторожил. Обязательно тебе надо дать. Ждать. Смотрите, он сразу не берет, пока я не разрешу. Можно. Молодец, молодец. Все. Все, получил свою дозу. Еще тебе дать? Ну, вкусно, да? Ну, еще дам. Еще дам. Видите? Даже не говорю ждать, он сам ждет команды. Можно. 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 Молодец, умничка. Дай 5. Дай 5. Пожму тебе лапку. Молодец. Всем привет. Ники, не чавкай. Некрасиво так, не чавкай. Все, Рэю корм купили. Ну и себе тоже. Проходила там мимо холодильника, котлеты, что-то мне вот такие на глаза попались, рыбные. Но мы любим рыбные котлетки. Фарш, вот я что-то в последнее время не вижу рыбный, чтобы можно было самому там приготовить. Ну, в общем, пюре картофельное у меня осталось еще со вчерашнего ужина. Мясо съели, пюре осталось. Котлетки будут в самый раз. К пюрешечке. Сделаю салат из капусты с огурцами. И вот такой у нас будет ужин. Ну, потом пожарю, покажу, какие котлетки. Думаю, что будут вкусные. Они из минтая. Фарш минтая там. Здесь 800 грамм. Стоит, что-то около 200 рублей. Возили у нас по хутору арбузы, продавали. Купили мы на пробу, взяли. Ну вот сегодня посмотрим, что за арбузы. Покушаем потом. Дело у нас уже идет к вечеру. 5 часов. А я пришла сюда, где у нас клубника растет. Подсаживала я клубнику. Вот это у меня тот сорт. Так, здесь вот Азия, а там другой какой-то сорт. Там зимклубника и еще какой-то сорт неизвестный, так я его называю. В общем, не знаю, какой там, какие были, такие молоденькие. Я их вот сюда вот в рядочек посадила. Ну, вот этот старый кустик, не знаю, приживется, нет. Надеюсь, приживется. Хочу, там они у меня растут так хаотично как-то получились. И хочу я их потихоньку, помаленьку, чтобы они у меня вот так вот в рядочке росли.
удобно их обрабатывать. Ну, в общем, вон ту кучку. Какую-то часть я оставлю еще на следующий год, потому что кустики прям очень хорошие. Ну, а какие-то вот пересаживаю потихоньку сюда. Еще там Коля дальше прокопает, тоже пересажу. Ну, а сейчас пока надо полить. Сейчас польем. Я думаю, клубничка вся приживется. Мы обычно всегда в это время ее сажаем. Еще впереди у нас теплый октябрь. Там еще бабье лето у нас еще не было. И самое то. Жары такой уже не будет, и клубнике будет комфортно. Пойду еще воду принесу. Вот здесь мы тоже подсадили некоторые кустики, которые засохли. Но не без этого. Усы все убрали, обработали. В принципе, у нас клубника в порядке. Здесь место подготовили, золу насыпали. Тут у нас будет чеснок. Опять в этом году посадим. И посадим, наверное, вот по вот этой клубнике тоже чеснок. Чтобы он тут немножечко обеззараживал землю. Клубника вот этот цветет. Вот который сорт неизвестный. И не только цветет, но еще и ягодки дает. Очень вкусные. Они, несмотря на что уже холода пришли, но ягода прям сладкая-сладкая. Вот. Это еще мелкая. Вот это вообще покрупнее ягодка. Вот я хожу иногда вот так ее собираю. Так что у нас месяц октябрь. Ой, октябрь-сентябрь. А мы все кушаем ягодку. Вот это вот земляника. Она тоже у нас. В принципе, вся ягода дает урожай. Это плохая. Так. И земляника там тоже есть. Хожу, собираю. И такая. Полола уже повылазила опять вот эти вот. Тут такая тряпка противная. Она стелится. И выкидываю подальше. Так. О. Ну, это ремонтантная. Тоже собираю. Так что клубничка круглый год. Не, кроме зимы, конечно. Зимой-то нет. Ее зимой будем кушать замороженную из холодильника. Вот здесь мне еще кусочек остался прополоть и землю взрыхлить. Ну и там Коля прокопает, как я уже говорила, подсажу еще. Ну, в общем, вот, с урожаем я. Так, ну пошла еще. Надо мне еще здесь полить будет. Ну, а здесь хожу, тут по кустикам видно. Они такие немножко подвялились. Вот Азия. Даже пусть еще немножечко. Сейчас на листочек вот так положу. Во, еще поспеет. Все, с клубникой разделалась. Сейчас я пришла сюда. Здесь посадили мы еще одну растишку. Это нам Марина отдала лагерстремию. Вот такая же вот она тоже розовенькая. Ну, уже большая. Хорошенькая. Цветочки она уже у нее даже цвела. Вот сейчас главное, чтобы она у нас прижилась. Тут мы ее посадили, прикрыли от солнышка. Солнце у нас идет с той стороны. Прикрыли. Ну, я думаю, что приживется. И будет нам потом тут красоту в этой, на этой клумбе давать. Это вместо посадили, где тут у нас была юка. Коля ее выкопал. Так что место теперь здесь занято. Расти, растишечка, расти, моя хорошая. Так. Вот это лагерстремия
хорошо прижилась, умничка. Прям вообще хорошо. Тоже Марина давала. А это я посадила кориопсис. Это который желтенькие такие цветочки растут, кустик. Пересадила. Он у меня там сам дал. Вот такие вот, таких деток. Детка это выросла. Я ждала, чтобы к осени ближе. Ну, сейчас я пересадила. Еще я на этой клумбе посадила кочку, Антошку моего. Вот она маленькая такая. Не знаю, вырастет. Просто он у меня был такой одинокий в горшке. Это я его сюда, чтобы горшок освободить. А если вырастет, тут красивая такая кочка будет. Но если не вырастет, другую посажу. У меня их там много. Я думаю, в этом углу она будет хорошо смотреться. Там у меня по периметру нарциссы растут весной. А здесь вот будет посередине -то вот эта кочечка рыжая. Думаю, будет хорошо. Ну, бересклеты пошли тоже. Такие веселенькие стоят. Ну, здесь на следующей неделе начну полоть обратно. Кориоптерис еще пока обживается, такой еще слабенький, но я думаю, нормально будет. Все-таки он пойдет потом в рост. Ну, болеет, пересадку переживает. Все-таки для растишек это стресс. Спирейка тут красавица. Такой шарик кругленький растет. Но тоже полоть уже тут надо. Постоянно полоть. Сорняк не дремлет. И поделилась еще Марина со мной императой. Я вот здесь вот из своих запасов высаживала. Вот здесь вот хочу такой заборчик сделать из нее, из этой осоки. Осока, наверное, да? Как она там правильно? Разновидность. Вот такой получается заборчик. Сейчас покажу его. Вот так вот он будет. Тоже клумба зарастает уже вся. Ну, в ближайшее время все буду полоть опять. Если, конечно, дожди дадут. Так что вот это тоже мне пролить надо. Все мои растишки получили воду, которые были пересажены. Ну, и эту заодно тоже полью. Ну вот, пусть приживаются. А вот у меня кочки, которые здесь, видите, какие хорошенькие. Растут антошки маленькие. Лагерстремия еще цветет. И даже, можно сказать, прям хорошо цветет. Умничка, красотулька. И Лариопия мускари, или мышиный гиацинт. Помните, я показывала еще немножко было цветоносов, а уже вот сколько. Очень красивая кочка. Нравится она мне тем, что вот эти вот листочки у нее не портят вид, не засыхают, как вот есть некоторые кочки, такие как рыжие становятся, засохшие, а это нет. Такое декоративные свои свойства сохраняет. И вот эта вот красота мне так нравится, прям восковые. Интересный кустик, надо посмотреть, там детки есть или нет, когда цветет, и тоже рассадить куда-нибудь. Я думаю, они везде клумбу украсят. Хоть куда посади. Солнышко любит вот эта кочка, я заметила. Вот еще кориопсис маленький. Тоже вот как-то он сам растет. Где-то раз, глядишь, в стороночке вылез и становится самостоятельным. Это хорошо, пусть размножается. Базилик у меня тоже еще растет. Тоже как декоративный кустик. Похож даже чем-то на на колеус. Такой съедобный. Так что вот его можно, базилик можно запросто в цветочки сажать. Придает такой декоративности. И полезно, вкусно, декоративно.
розы распустились. Как будто весна на дворе. Тоже вон какие красотульки. И вот это вот розочка. Вот эти тоже нежненькие. Это которая добрая роза, без колючек. Вот она тоже. Мне нравится форма у нее такая красивая розочка. Да, розы, в принципе, все красивые. И полосатая распустилась. И в крапинку. Ну, в общем, опять у нас тут розовый рай. Пожарила котлеты. Все котлеты не стала жарить. Половинку пожарила. Тут мы еще с Колей пробу уже сняли по одной штучке. Кстати, котлетки вкусные. Рыбные прям. С рыбным вкусом. Нормальные. Так что можно покупать. Вот так в холодильник убрать, чтобы были. Когда что-то быстренько надо. Быстренько пожарил. Поел. Нормальные, хорошие котлетки. Они такие, когда горячие, хрустящие. Ну ладно, будем мы ужинать. Ну, вот такой вот у нас получился сегодня ужин. С котлетками и салатиком. Всем, кто с нами, приятного аппетита. А это мы вместо чая. Сейчас покушаем арбуз. Ну, вроде хороший. Правда, смотри, какой. Коля верхушечку обрезал. Вкусный, сладкий? Ой, здорово. Ну, правда, на ночь глядя. Ну, в принципе, еще и не так и много времени. Еще только еще даже 6 нет. Нормально. Выйдет, успеет выйти весь. Ну, да, трещит. Ох, арбузики. Ой, если будут еще ездить, надо будет еще взять, да? Да можно. Если будут. Вот эти же ребята. Ой, какой хорошенький. Вот так мы всегда режем. Так, перекусили мы так хорошо арбузиком. Я тут его накрыла пленочкой. На улице прохладно. А завтра будем его доедать. И курочкам досталось. Тоже Коля так мелко режет им. И они нас тоже кушают. Это которые полуночники. Нормальные куры уже на насесте сидят, спят. Но у Коли еще работа не закончилась. Доделывает он, убирает здесь весь этот шелковицу. Все, что попилил. Сейчас тут скоро будет места много, свободно. Но ему еще там отпиливать надо будет. Еще много. Ветер подул холодный. Холодно. Как-то к вечеру он утих, затих. Так тихо было, более-менее тепло. А сейчас к вечеру опять прям холодает. И тучки вон какие темные набежали. Что-то погода нам готовит. Осень. Ну вот сюда вот он носит за забор и сразу жгет. Сразу сжигает. Вот у нас какой тут костер. Все он тут сделал. Фу, дым-дым. Я масло не ем. О, пахнет так вкусно. Здесь высоко костер. Никуда в сторону не уходит. На одном месте вот так вот он здесь горит. Фу. У нас уже темно. Он уже почти ночь. А время-то еще не сильно много, да? Сколько там? Все без 10:07. Темно, как ночью. Да. Ну, красота какая. Ветер стих, тихо стало. Так, немножечко, видите, туда идет, немножко есть.
Не такой. Коля еще будет подкладывать, где там у тебя еще. Ой, Вот там не видно. толстые. Вот, включила я тут свой фонарик. То Коля еще. А, вот у тебя кучка Да. маленькая. Все, больше нету? А там тоненькие остались, но там завтра там топором. понятно. Ну, вот и там потом еще дальше пилить будешь, да? Да, Ещё. макушку буду отпиливать, Макушку, да. чтобы забор не повредить. Мгм. Нижние они смягчают. Ну, потихонечку отпилишь. Половина уже сгорела у нас тут. Он Нет, такой. внутри, да. Ну, одну треть. Да. Вот моего пионерский костер домиком. Угу. Ой, как приятно, когда трещат дровишки. Да, Коль, помнишь, когда-то печка у нас была? Трещали дровишки. Ну, вроде бы красота, да. Не, ну так. Романтично. приятно. Да. Да. Треск приятный. Мгм. Ну все, пусть разгорается. Буду заканчивать свое видео. Вот на такой красивом кадре. Потрескивание, костерок, дымок горит. Так и просится картошечка туда, да, Коль, как раньше. Ой, какая она вкусная печеная картошка. Очень даже. Надо как-нибудь взять и запечь. Спасибо всем, друзья, за просмотр. И до новых встреч.